Ну что, ставь в воду. Пойду побреюсь. Куда? Пока. Пока света нет? Да. А как ты на темную будешь бриться? Фонариком посветишь. Ну да, конечно. Давай. Надо мне вот это светить фонариком. Да, это свет, а уже в комнате, вот в хате прохладно. Ну, давай зато. Уже чувствуется. Уже сколько там градусов? Уже чувствуется весна, да? Ну, нормально. А, уже 20 градусов, Лешек. 20 градусов. Обычно у нас 23-24. Надо топить камин. При 8 градусах нам давали на губе шинель. Так что терпи из 8 градусов, я тебе куртку дал. Или шубу наденешь. Спасибо. Я же не в армии. Что, газа нет? Так этого от электричества же работает. Спички надо брать, Леша. Тут вот зажигалка. Да. Что такое? Держать надо. Да? Ага. Я думала, оно гаснет только, это вот защита от детей. Гаснет. Держать надо. Давай. Подержу. Шо, а ты что, сам не можешь подержать? Нет. Да что ж ты будешь Ну, делать? держать надо. Да сколько же его надо Ну, держать? пьезоэлемент не работает, газ не будет гореть. Будет гореть. Причем здесь Ну, пьезоэлемент? держи. Ого. Просто надо, когда пьезоэлемент, надо держать газ, вот, пока, чтобы прошло время, чтобы он зажегся. Много я налил. Защита от детей. Много налил. Да ладно. Попьем. Ладно. Попьем кофе, а что делать? Давай я пропылесошу. Ага. Ты будешь рычать, а я буду водить. А ты будешь всасывать, да? Да. А ты будешь... А воздух откуда будет вылетать? А вон, у меня насос есть, насос. Да? Да, духовка же у меня не работает. И пирог испечь не могу. Духовка электрическая это. Ну вообще, вот без света, я не знаю, вот как привыкли мы, да. Раньше же люди жили при этих вот А без интернета? лампадках. А ой, а без интернета вообще я не знаю, как раньше люди жили. Книжки читали, газеты. Вон я вчера смотрел, как раньше было. Сидит папа, мама, ребенок маленький. Они читают, ребенок с игрушкой играет. Носки штопали. А света нет. Лучину включи. Не, мы же про интернет. Про интернет. Да. Еще терпимо. Ну давай, пускай опустится еще ниже. Дольше будут нагреваться. Что, хочешь топить? Давай. А ты не хочешь? Лешек не хочет. Ну сейчас затопишь и газ этот. Ну и что? Ну и что? Ну и пускай каминчик. Сделаем газ на минимальный, пускай каминчик топится. А что? Давай я растоплю. Лешику вот камин топить, это все равно, что с серпом. Ага. Да? Ага. Задвижку открыть надо. Надо. Забуду. Ну, ты ведь забудешь, да. Ну что, там ни одна мышь не попалась в этом Без году, 15-11. Да, стоят мышеловки, ребята у нас заряженные. Одна тут, одна там на веранде. Вон. Вон. И стоят не сработанные. Ни одна мышь не поймалась.
Не хотят. Ну, вон я когда электриком работал же в этой, в Звенигородке. Вот. Ну, наши электрики дали 380. Во всем доме нахер. Все погорело. Нам такие премии выписали офигительные. Но потом все отдали. И они пошли по жильцам. Раздавать. Ну а что делать-то? Оно как бы, это, мы не электрики, а там полдома банки, а полдома жилое. Ну, тут никто компенсировать не будет. Вот о чем мы разговариваем. Леша говорит, ну ты можешь выключить вот все, ну что-то где-то оставить? Где у нас только лампочки? Есть такое? Без О, приборов. Есть. Вот, включай. Все выключи, где эти все холодильники, все, бытовая техника. А где одни лампочки, оставь. Сейчас я полезу, наверное, на велосипедах греться. Крутить педали и греться. Крути педали, пока не дали. Да. Все, щепочек больше нет. Все, а где должен загореться свет? Лампочки. А где? Тут? Тут. Так надо включить тогда его. Вот так. Ладно. Давай ты делай кофе. А ты что? А я поснимаю. Ой, темно. Кофе кончается. надо покупать. Да есть же там. А, есть, я забываю. Тебе этого? Нет, не хочу я этого. Тебе без сахара. Ну, Столько? да, давай, не крепкий. Не хочу. Не хочу крепкий. Я все к чайнику тянусь. Я тут разовью. Вот прям весь процесс вам снимаю. Хватит. Лешек себе наливает полчашки, а потом наливает холодной водой. У меня посуда не мытая, потому что вода холодная. Не хочу мыть в холодной воде. После завтрака посуда осталась. Вода холодная. Иди, Лешек, садись ко мне. Поболтаем с тобой о чем-нибудь. Как я поеду, а ты будешь один тут. Ну, молчка. Первый раз. Лешику уже не привыкать ездить. Вернее, что я уезжаю. Ничего, справляется с хозяйством. Что, горячий еще? Переборщил? Не долил. Не долил. То холодный, то горячий. А я не люблю А подливать. где сладость? Мягкие. Вот эти мягкие. Да, это мягкое. Настя, я съем. Блин, хотел с этой съесть. Бумажку убирай. Темно, ты не видишь ничего уже, да? Ничего не вижу. Темно. По конфетке сидим. Уже 11. Ну. Не успеет у меня сегодня видео выйти вовремя. Фу, я испугал. Дровишки трещат. Угу.
Пошли. Надо делать нам, ребята, санузел, Да. потому что мы когда приехали, Ну ладно. поспешили немножко. Я, конечно, не понимал ничего. Да, во-первых, мы ничего не понимаем, а нам никто ничего не подсказал. Надо было вот это все развалить, вот эту вот старую пристройку, поставить новую. А мы... Ну, откуда же мы знаем, да? Мы лохи. Лохи, да. На лоху вся земля держится. Понятное дело, ну а строители как? Ну, что сделать? Ну, могли же подсказать, что бревна там уже гнилые, что их надо менять. И деньги у нас тогда были. Можно было бы сделать новую пристройку, вообще новую пристройку поставить из блоков. Но никто не подсказал. Ну, да. Поставили на гнилые бревна и все. А теперь все вот. Там стоит стиральная машинка, она же тяжелая, тем более, когда ее вот так колбасит. Представляете, вся эта пристройка, вот эта, она вот так вот ходором ходит. И вот начала теперь проседать вот это вот. Уже три раза поднимали, а толку Уже нет. 3 раза поднимали на домкрате. А толку? Стена сама приподнимается, а вот это, а пол стоит на месте. И двери не закрываются плотно. Двери вот так вот не Но закрываются. они вообще не закрывались. Через неделю после стройки. Ну, в общем, такие вот дела у нас. Поэтому Будем заниматься летом пристройкой. будем заниматься пристройкой. Жалко все снимать, если придется. Всю сантехнику. Жалко мне. Но я так думаю, что лучше, Лешек, сделать Мы не капитально. знаем. Мы не знаем, что к чему, с чего начинать и чем кончать. Это только вот специалист. Ну, это весной уже, это где-то в мае надо будет позвать ребят. Пускай Да. посмотрят. Скажут нам объем работ, приговор. Вот, а там будет видно. Может, так и придется сделать. Все развалить и построить заново. Вот так. А сейчас вот в кладовке же холодно. Хорошо, морозов таких нет. А когда на улице хороший мороз, у нас в кладовке где-то 2-3 градуса, 5 градусов. И дверь не закрывается. А как мыться? Холодно. Холодно. Там хоть и батарея большая, и полотенцесушитель горячий, А вот, что ну а все равно холодно, потому что дверь не закрыта, а там в кладовке плюс 5. Можете себе представить? Это все равно, что дверь на улицу приоткрыта. Такие вот дела. На лохах вся земля держится. Да, а мы лохи. Мы лохи. Ну не можем же, Лешек, почему разные профессии у людей? Потому что люди специализируются вот на чем-то на этом. Вот он может хорошо уложить плитку, но он не может борщ сварить. Да? Да. Вот в проводах дух, например. А? Вот в проводах дух. Провода не может сделать, да. Да. Он умеет плитку ложить, все. Он Это умеет плитку ложить. Это его специальность. Точно так вот, ну, понимаешь, вот так и мы тоже. Мы в своем деле профи в каком-то
Они в своем деле профи. Мы не умеем делать то, что они делают. И Они не беремся, умеют. и не беремся. И не беремся, да. Даже и не беремся. Ну ничего. Ладно. Так. Ладно. Что, будем топить камин и ждать, пока включат свет. Да. Вот так. Потому что это чувство надолго. Да. Ах, горит каминчик. Так сразу тепло пошло от него. Так сразу уютненько стало в доме. Очаг. Наш очаг. Вот говорят, надо дверцы сделать. Да, ребята, мы знаем, надо дверцы или дверцы сделать, или, но это должен делать специалист. Лешек не умеет этого делать. Мы хотели заказать сетку такую, знаете, вот. Но не заехали. Там у нас есть магазин в Кирове. Вот. Для каминов все. Ну, не заехали мы туда, что-то забыли. Просто забыли. Тупо. А так, понимаем, что да, летит, искры летят, щепки летят. Вот. Но мы не оставляем его без присмотра. Не уходим, когда он горит. Обязательно дежурим здесь. Он у нас не горит прям день и ночь. Вот так вот сейчас сяду. Такой релакс. Воробьи слетелись. На окне, вон там, на сарае. И тут собирают. Что-то мало синичек в этом году. В прошлом году прям их было много. И в прошлые года, даже сказать, я удивлялась, почему так мало воробьев, в основном синички. А в этом году наоборот, одни воробьи. Синичек очень мало. Работает. Ладно. Ну что? Что, девчули? А? Замерзли? Не? Нормально? Нормально. Лёша книжку читает. Про бандитов? Ага. А больше нет других книжек. Как это нет других? Вон исторические книжки есть. Ты же любишь исторические. Пошло гореть. О, какой огонь. Очаг. Костер. Давай колбасу пожарим, Лешек.
Чтоб здесь воняло Чем? колбасой. Мы же уже жарили. Когда? Ты же не помнишь, что ты жарил колбасу? Не? Лешек. В прошлом году жарили колбасу Не помню. на углях. Вот здесь вот. На шампуре. Лешек дровишки принес. А у наших, у крымских ребят есть генератор. Они говорят, жили вот в Крыму, там часто выключали свет. Еще тогда, когда это, переходный период. Поэтому Пойду за дровами. есть у них генератор. Ну, нам он ни к чему. Он нужен нам. Да ну. Да ну, да. Нам так вот и пишут. Мы кидаем снег, нам пишут, купите снегоуборочную машину, да. Мы косим траву, нам пишут, купите газонокосилку. Свет выключили, пишут, купите генератор. Прям у нас прям денег тут воз лежит. Ой. Так, пошел за дровами. Да, вот теперь надо собирать деньги, копить чтобы сделать пристройку. Потому что это не дело. Сейчас не смогу вам показать, там света нет. Но может получится. Здесь у нас кладовка. Вот двери. Вот, они уже не закрываются. То больше, то меньше. Вот так вот. Смотря как играет же вот это вот. Здесь вот видите, как отошла стена, отошла от этой стены. Вот. И там внизу, но там темно, не будет видно. Там внизу пол просто... Стена поднялась, а пол остался на месте. Плинтус выше пола. Вон, видите, какая. В общем, такие вот дела у нас. Не очень важные, но это еще вот сейчас стало больше закрываться. А то вообще вот так вот было, вот так, больше не закрывалась. Сейчас немножко больше. Ну вот она отскакивает. Видите? Играет, дом играет. Поэтому вот говорят, плитку положить, да. Нет, плитка здесь не пойдет, потому что она полупается, потрескается, поотлетает. Вот так. Холодно здесь. Холодно. Вот такая у нас большая батарея. Полотенцесушитель. Когда здесь все закрыто, здесь так приятно, тепло. Заходишь сюда и теплынь такая вот. Это у нас кладовка. Но тут темно. Вот так вот. Эта дверь тоже до конца не закрывается. Вот видите как. Вот. Все, дальше не идет. Видите, перекошена. Она должна еще дальше туда идти, но она не идет. Вот так. Ну ладно. Ну ладно. Что ж, время 12. Света нет. Видео не загружено. В хате прохладно. Каминчик. Не, каминчик греет. Греет. Что, Лиля? Температура больше не падает, но что-то и не поднимается. Ну да еще камин не так долго горит.